Ну вот мы встретились на Горной, вверху Чайки. Вот такой лагерь, лодочная станция у нас. Прекрасно. Погода, кстати, не очень. Мелкий дождь. Думаю, нам надо будет срываться отсюда завтра, наверное. А у нас дождь. В палаточках тепло, комфортно. В общем, на вечерке пока ничего нету. Здесь, на этой яме. Сейчас переночуем. Ну и завтра, наверное, начнем сплавляться ниже. Там рыбачить. Другие плесы проходить. Здесь пока тишина. Выше было, мы рыбачили вчера. Вечером в это же время мы на поплавочку отработались хорошо по хариузу. А сегодня даже поймали хариуза. Завтра будем смотреть ниже. Всем доброе утро. Проснулись, решаем спускаться. Рыбалки так таковой нету. Рыба ушла на дальний кордон. Что-то там пару-тройку линков, хариузов на удочку. Приготовили покушать. Короче, картошка с тушенкой, там с овощами, салатику, малатику. Пьем чай, собираемся по Южно-Якутски. Ну да, что проснулись. И это. Будем спускаться. Ночевать, скорее всего, планируем на Устье. Там подзарядимся. Решим, что будем дальше делать и когда выдвигаться обратно. Зачетненько с утра сегодня, тепло. Лодочки у нас на приколе. Солнце. Золотая осень, друзья. Просто мега круто. Мы уже отрыбачились. Вообще. -1 спиннинг мой. Очень обидно. Буду рыбачить на сломанный. Так, золотая осень, бабье лето. Мы находимся у подножья гор. Красота неописуемая. Пошла жара. Палаточникам привет, всем привет, привет, привет. Это который привет, ежи. Ассаламу алейкум, думаю, ежи вот это. Сейчас чаек попьем. Говорит, мы чаек попьем. Со всеми потрохами. Вот это чаек, я понимаю. Не реклама. Готовим линка по-нерюнгрински. Что там дальше делать надо? Сейчас сделаем филейную часть. А потом типа индигирочки бахнем. Нужен лук. Угу. Но мы не будем париться. Мы не будем солить. Мы не будем ее, скажем так, добавлять очень много ингредиентов, как обычно любят это делать на горных реках у нас в Якутии. Мы сделаем чистые якутские сашими или южно-якутские. Скорее всего, это южно-якутские. Почему? Потому что именно это я привез, этот рецепт для своих друзей привез с города Нерюнгри. А увидел я, подсмотрел у ребят с Сибири. Там ребята серьезные водометчики сибирские. Мы сейчас просто сделаем, бахнем чисто филейную часть. Я ее сейчас порежу как надо. И мы ее зальем соусом. Чинсу. Получится супер. Вот такое вот розовое мясо. Выглядит уже аппетитно.
То ли еще будет, да? Да. Продолжение следует. Ну вот, прошло некоторое время, и рыба превратилась в вот такую субстанцию. Филе. Вот не знаешь, что филе. Выглядит уже аппетитно. Кости отделили, шкуру отделили. Скоро будем снимать пробу. Сашка впервые пробует, ребят, Пробу наш сашими. Саша Губанищев знает, что это такое. Ленок, которого я вчера поймал на спиннинг. Вот, сейчас сделали филешечку и заправили его соусом чинцу. Вот так, друзья, он выглядит. Смотрите, красота. Идеально со строганиной. Мне нравится. Саш, тебе понравилось, нет? Вполне. Аппетитно же, да? Я в шоке. Ты же у нас не рыбоед, кстати. В целом, да, но я заценил все вкусовые качества. Круто. Собираемся, сборы. Лагерь полностью собран. Сейчас там да, это чай кипятится. Все, посуду забираем. И вот, в принципе, все на берегу. Вот наш бутер весь. Жестоко. Беспощадно. Беспощадно. Беспощадная, темпераментная. Однако. Ну вот в 2 лодки. Ребята, все, собираемся. Короче, полностью. Бутер все практически весь готов. Вот сейчас мою голову наконец-то видно. Все, с братом решили, короче, спуститься. А там уже посмотрим, разберемся, что мы будем делать. Пойдем домой или еще, может быть, куда-нибудь зайдем. Попробуем покидать. Весело же. Он решил лицо свое типа убрать. Но у него не получится. А он снимает. Двойной таймлапс называется. Классная горная река. Смотрите, погода радует, дает нам выйти отсюда. Блин, ну шикардосик. Все, мы собираемся. Ребята, следите дальше. First things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Second thing, second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins, speaking my lesson from the brain, seeing the beauty through the. Hey, you made me a believer, believer. Hey, you break me down, you build me a believer. Has turned your spirit to a dove, oh, ooh, your spirit up above, oh, ooh. I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings, they would drown, but they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke open and rained down, it rained down like. Hey, you made me a believer.
face of the fire and the flames. You're the face of the future, the blood in my veins. Oh, ooh, the blood in my veins. Oh, ooh. But they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke up when it rained down. It rained down like, hey, you turn me up, believer.